Квартира у нас многоуровневая, ну, точнее двухэтажная, и у нас есть вот такая вот лестница. Кроме того, что второй этаж детский, и они все время носятся и царят, она в принципе белая, поэтому на ней хорошо видно разную грязь, пыль и все остальное. Я приспособила для этого щетку для чистки автомобилей. Это было очень удобно. Также сами плинтуса, вот как видно здесь, они вот тоже легко протираются этой же щеткой. Но как по мне, вот такая маленькая штуковинка для людей, у которых лестница или в доме, или в квартире, просто незаменимая вещь.